Что ты делаешь? Маску. Маску. Ну и так красиво. Да, да. Настя, Ян, Вика, Лена, привет. А за чипсы? Если вы их купили, они вам не понравились, сложите морозилку. На, я сниму. Не, уже минут 20, а не знаю. Прикол все равно. Да, немножко есть. Ну и не так все равно. Да. Привет. Ты ж басаби, все не скафлексят. Настя, ты будешь завтра на вечеринке? Нет, вот с этим было быстрее. Фастер. Пожалуйста, давай подаем. Давайте через 15 минут, пожалуйста. 40 минут. Да буду терно. Ну и он нормально. Фонариком подсветим. Настюшка. Настюшка. Да. Настюшка. Ты будешь завтра, Настюшка? Настюшка. Настюшка, да не будет, будет проблема у тебя. Да, у тебя... Не-а. А чего? Настя, чего? Во сколько? Ну сколько? Что? Это начинается еще. Ну, два. Два. Пять. Я пижаму взяла, знаешь, какую? А блин, это с единорогом. Потому что гусеница малая, малая очень. Это, Даш, Коля говорил, что мы завтра втроем пошли на каток, а я не знаю, как я буду после танцев идти. Ну там уже на танцах. Ну посмотрим, как я себя буду чувствовать. Потому что, ну, типа, ноги что же будем. Ну, я думаю, что мы будем... Я не знаю, даже все под... Ну, все там, но я... Я даже покажу этот зал, сейчас покажу. Ой. Эх, Настюшка, Настюшка. Трэш. Чем? Я себя не очень плюсую. Вот. Плюс я не успела записаться. А, цей. Угу. Блин, я не хочу. Не дура. Не боюсь. Ладно, ты не знала, что ты боишься. Так я не знаю, как одна беда. Может, ты будешь договориться? А ты? Я ж кажу, що я ж одна буду йти, скажу всього. Чого? Ну, тому що в мене діла перед цим є ще. Ну, так ти ж все одно должна будеш прийти на це время. Ну, я прийду. Ну, це бігать просто, воно, типу, ну, там, піднімається. Наприклад. Я вже буду в піжамі якось вибігати оттуда. Ходить, та же, помимо, він ж на третьому етажі, і воно цікаво. А бігати якось перед людьми, отак в піжамі, некрасиво. Я не поняла, чому я не можу тебе забрати. Ну так я сама буду туди добиратися. Чого? У мене діла перед цим є. Ну так, і що, як це мішає? Ну причому ж завтра після діла завозять. Так давай ми тебе заберемо після цього. Ні, мені з мене родичі зараз підвезуть. Добре. Я ж не спеціально.